Что я могу рассказать про походы? Это вот Пыжик и там Чижик. Чижик отстает. Подожди, заново. Вот который с Чипиком, это Чижик. И без Чипика Пыжик. Чижик и Пыжик, короче. Что я могу сказать о походах? Тяжело. С каждым походом как будто мой рюкзак становится тяжелее. Сейчас, подождите. Господи, тут трудности. Вот. Но пока иду. Ау! Что-то меня укололо. Паутины, пауки.